Дорогие друзья, вот моя новая работа. Камин в доме. Вот, посмотрите. С простого кирпича. Потом будет облицовываться плиточкой. Вот мы еще не затапливали, конечно, но будем. Будем все смотреть, проверять. Еще осталось трубу вывести, и все. Будет все отлично. Проверим, затопим. Я все вам покажу, как затапливаем, проверяем, как все происходит. Вот так у нас все выглядит. Все аккуратненько, чистенько, ровненько, потому что будет облицовываться. Вот такой у нас камин получился. Красивый. Можете сами убедиться, как все выглядит.